Все, приятели, покарсик. Кстати, ребята, я сегодня выбил сколько из Бравл Старса. Я сегодня выбил сколько из Бравл Старса. И вот. Ну, вы поняли, что я сегодня уже на стриме выбил сколько. И вот. И апнул сейчас только что был недавно. Апнул 10 раз на сколько. Что, я только что увидел уведомление. Что? Я... Вы получаете скинку в коробку Джесси после... Что, ребята? Я получил коробку Джесси, что? Что? Ладно, ребята. Что я получил коробку Джесси? Это не обман? Стоп. Это обман или нет? Наверное... Нифига, я получил кошку. Воровка Джесси. Всем привет, ребята. Я только что получил кошку. Воровка Джесси из Brawl Stars Event. Ребята, хочу сказать, я только что кошку воровка получил. Ну, у меня не будет кошка. У меня сейчас кошка. Воровка выходящие. Ребята, я только что могу получить кошку воровка Джесси. Я сейчас получу кошку воровка Джесси, да, сейчас заберу здесь носки. Я не понял. Кстати, когда ты забрал, конечно, значок, когда ты вот этот значок забрал, и вот это с безлайком. Я получу сегодня кошку воровку Джесси с вами. И поговорим за кошку воровку Джесси. Так, хочу забрать это. Я больше видос? Да. Так, я хочу как... Все. Даже когда я получу значок. Так, вот, здесь уже получу этот значок. Так. Наверное, сейчас получу такой значок. Не видно, не ладно. Все, я получу такой значок. И, ребята, не без что. Сейчас получу. Этот значок я получу. Это понятно. И сейчас получу кошку. Воровка Джесси. На основной аккаунт. Бесплатно. Ребята, я сейчас буду открывать кошку воровка Джесси. Бесплатно надо поставить лайк. Подписаться на канал. Нажимать на колокольчик. И лайк. И сейчас забрать кошку воровка Джесси. Кошка воровка Джесси на моем аккаунте. Я кошка воровка Джесси получил наконец-то! Я мои самые любимые скины. Мой самый любимый скин только сейчас. Получил диков Джесси. Вот Джесси! Я получил кошку воровка Джесси. Где это? Можно ребята показать. Вадик и банкот пьют показать. Сейчас, наверное, его не понять, что я сейчас получил. Ну, кошка воровка Джесси у меня на аккаунте. И сам я получил. Кстати, братья уникатию не покажу. Ну, Кирин, конечно. Кирин, хорошо, Кирин. Привет. Если Кирин тоже получил. Кирин тоже получил. Это кошка воровка Джесси получил. И вот. Ладно, ребята, давайте пожалуйста, за кошку воровка Джесси. Вы там в 96-й команде. Кстати, хочу только скрин. Я прошел эти испытания. Я получил кошку воровка Джесси из Brawl Stars. И да. Так. Ой, залагала. Кошка воровка Джесси на моем аккаунте. Что? Мой самый любимый скин из Brawl Stars сейчас будет. Это мой самый любимый скин из Brawl Stars. И да. Так. Ребята, я сегодня выбрал кошку воровка Джесси. И вот. Ребята, я получил кошку воровка. И да. И я в шоке. Я получил кошку воровка Джесси из Brawl Stars. Кстати, ребята, жмите лайки, подпишитесь на канал. Нажимайте колокольчик лайк и забрать кошку воровку Джесси из Brawl Stars. И, конечно, пин выбрал. Не забрал, конечно, с вами пин. И вот. Так.
сейчас нужно удирать это. В этой копейне и кошка-воровка Джесси забрал. Я забрал с вами кошка-воровка Джесси, ну, конечно, я проиграл, ну, кошка-воровка Джесси я проиграл. Так, ну сейчас, подождите, ребята, я хочу сделать скрин. Все, ребята, давайте, наверное, погружу их. И, да, Владика погружаю. И, да, и я получу кошка-воровка Джесси, ребята. Я получу кошка-воровка Джесси из Brawl Stars. И, да, я кошка-воровка Джесси получил. Бесплатно, ребята. Мне так раз казалось. Да, ребята, я получил кошка-воровка Джесси из Brawl Stars. Кстати, ребята, дайте хочу посмотреть, как поражение из кошка-воровка Джесси. Хочу посмотреть. Положись вот здесь у координатора по 11 стакан. Дайте посмотреть сейчас поражение кошка-воровка Джесси. И, да. Я здесь не только вкладываю, здесь одна кошка-воровка Джесси. И, да. Ну, ребята, посмотрите сейчас поражение кошка-воровка Джесси. Ребята, подожди. Ребята, я сейчас, я не так не сделал. Я не так не сделал. Я не так сделал, смотрите. Я не так сделал. Вы увидите, конечно, а я сейчас не увижу. Сейчас, конечно, просто вы... Все. Посмотрите, это поражение. Вот такой кошка-воровка Джесси получил. И, да, плачет эта кошка-воровка Джесси. Чего ты приглашаешь, Владик? Ну, короче, ребята, я получил кошку-воровку Джесси. Жмите лайки, подписывайтесь на канал, нажимайте колокольчик лайк, конечно, забавите кошку-воровку Джесси. Все бы повезло, как я бы забрал кошку-воровку Джесси из Brawl Stars. И вот, ну что, ребята. Пишите комментарии, вы забрали кошка-воровка Джесси и нет. Все пока, ребята, все пока. Я выбрал, получу кошка-воровка Джесси.